Вот и остановился ремонт, потому что остановилась сборка кухни. Вот на таком этапе у нас остановилась сборка кухни за 1 800 000 из массива. Столешница из кварца, натурального кварца, литая. Вот, и точнее не литая, а обычно шлифованный камень этот. И остановилось все из-за вот этого отверстия, потому что оно оказалось выпилено больше, чем раковина. И сейчас решается, либо покупается новая раковина, либо новая столешница. Столешница стоит около 300 000 рублей. Да, ошиблись на заводе изготовителя. Вот такая вот будет кухня.